Приветствую вас на своем канале. Закончил сейчас камин угловой. Вот с дверцей. Особенность его в внешнем виде. Вот эти острые углы. И вот этот вот полукруг. Ну вот они так играют, что привлекают внимание. Вот. Ну, в отличном исполнении, я думаю, что и портал сделан под отделку, это весь камин под отделку. Портал чистовым камнем, кирпичом красивым. Вот. Топочка с тепловым зубом, чтобы было отражение тепла в дом, чтобы можно было нормально, не на улицу вытапливать, как в барбекюшке, но там надо. А здесь это же все-таки обогревающий агрегат. Вот. Здесь вот внизу, в самом низу, можно будет заметить, поддувало. И вот здесь вот эти вот воздухозаборники еще играют роль и очистителя стекла. То есть, когда идут газы дымовые, оно здесь все так вот закапчивает, то снизу оно все светлое, все чистое, и видно огонь. В общем-то, потому что неинтересно, когда оно все закопчено, и там где-то там у нас огонек. Вот. Задвижечка. С помощью нее можно регулировать больше-меньше. В общем-то, обычно в камине так открыл-закрыл. Но здесь уже как в печи. Здесь можно тягу уже больше-меньше. Можно интенсивность огня регулировать. Сильнее он горит или медленнее. Ну вот так вот. Под отделку он готов. Агрегат. Здесь уже фантазия может разыграться любая. Какая будет здесь комната и так далее. Потому что у меня есть фотографии, где камин стоит черновой, и когда он уже отделан. Но они вообще не похожи. Люди удивляются просто. Да, вот это вот, ничего себе. Совершенно разное, вот разный вид. Так что и здесь вот, я думаю, здесь будет подобное. На втором этаже я хочу вам показать, как я трубу сделал. Труба выполнена пятериком с округленными углами. Витебский кирпич печной. То есть он аккумулирует тепло. Это хороший, нормальный, ну, очень даже хороший кирпич. И не дешевый. В общем, он и красивый, чистовой. И до самого верха. То есть здесь будет довольно-таки компактно, аккуратненько стоит. Он смотреться будет замечательно. Все. В данном случае все. Я не буду вас больше утомлять своими речами. Благодарю, что вы посещаете мой канал. Всего вам доброго.